Ветер перемен. Да, да. Сметаются какие-то препятствия. Похоже, вы даже давно ждали этих перемен. Вы уже как-то, и не верили, и, может быть, уже и не ждали. Но препятствия сметаются. Сметаются и неожиданно. Ух ты, тут ветры перемен у вас летят просто на крыльях, просто так в течение месяца. С кем-то будут разрушения, новые какие-то знакомства. Я думаю, что разрушением вы, в общем-то, не сильно расстроитесь, потому что ситуация зависшая давно, и вы не знали, как ее решить, эту зависшую ситуацию. И лежали здесь, сидели, или что вы делали, и все время ждали, когда наступит